Добрый день, доброе утро. Сегодня я рада приветствовать всех наших зрителей. И, как обычно, по графику, по нашему, по нашей программе у нас громадская премальна с депутатом. Сегодня у нас громадская премальна Михаила Кириллов, депутат Ревенской областной рады. Дуже приятно, Михаил, что вы с нами, что вы с нами співпрацюєте с каналом Ukraine, Media, Ukraine и Наши встречи уже стали регулярными. Я надеюсь, что мы приносим вам пользы. Не знаю, как насчет нас, но нам очень приятно иметь дело с депутатами, с представителями власти. И я надеюсь, что это помогает развивать наше грамматическое суспейство. Михаил, я знаю, что мы в прошлой программе было много вопросов к вам, от ваших жителей, от ваших выборцев. И вы сказали, что вы будете отвечать на эти вопросы. Я бы хотела построить нашу встречу сегодня таким образом, чтобы вы ответили на вопросы, если есть ответы на эти вопросы. И вторую часть мы бы, мне бы хотелось с вами обсудить ту ситуацию, которая происходит сегодня в Украине. А именно, даже не знаю, как сказать это, пытаясь помягче, нас лишили, лишили возможности быть частью Евросоюза. По крайней мере, лет на 20 точно. Спасибо большое, Михаил. Добрий день, да, ну, перейду на рідну мову. Доброго yeah. дня. Дуже приємно мені так само, що ви надаєте таку можливість для того, щоб можна було поспілкуватися з аудиторією, яка є в просторі необмеженому, в інтернет-просторі. Так що я вам дякую. Відповідно, я можливо розпочав би з того, що. Ті питання, які мені я отримав в минулий раз, я би хотів так коротенько пройтись по тим питанням, розказати, можливо, яка ситуація, яким чином вони почали вирішуватись. Все. І В якій вони сьогодні стадії знаходяться? Так, нам потучився зараз Сергій Струхєвський. Якщо можна, ви виключите, пожалуйста, мікрофон. потому что мы формат построили, то есть мы обязательно вам дадим слово. Сейчас Михаил ответит на вопросы, которые, которые задавали граждане, а дальше мы будем сделаем прямое включение из того места, где вы находитесь. Спасибо, Сереж. Выключите, пожалуйста, микрофон, потому что идет фон и мешает отвечать Михаилу на вопросы. Сейчас, сейчас, сейчас. Все, все люкс, відповідно. Спасибо. Я так коротенько пройдусь по тим питанням. Там до мене зверталися з питанням того, що в паркі в парку у нас в центральному імені Тараса Шевченка відповідно будується будинок стосовно того, яким чином. Це відбувається, чи е, всі якби правові процедури дотримані і так далі. Я цим питанням ще займаюся до кінця ще не розібрався, тому що там заплутане насправді питання. Вроді як порушень немає, але є прецедент того, що в ну, парку будується парку, будується будинок. Тому це питання відкрите. Я звернувся до усіх якби служб е, компетентних, е, в розгляді цього питання, і на сьогоднішній день. Кінцево воно є в роботі, але кінцево я не отримав ще кінцевого якогось, скажімо, з кінцевих відповідей, і сьогодні ще рано робити якісь висновки. Далі цікаве було питання стосовно 에, того, що Рівненська обласна лікарня, відповідно, там немає можливості, немає пандуса, так? тобто є дитяче відділення, і дітей просто носять на руках, 에, наприклад, ті батьки, або люди, яким потрібно занести дитину. Мають на руках носити дитину до лікарні. Відповідно, так само я звернувся до начальника охорони здоров'я стосовно того, щоб вони вирішили це питання. Це громадські активісти почали також підключатися, і питання зрушило з місця, тому що до нас приїжджав колишній міністр молоді та спорту, такий пан Павленко. <питання> І от вони якраз акцентували питання так само на цій проблемі, що от немає. Хоча ми як обласна рада, е це не ми обласна рада, але в минулій каденції виділяли на ремонт е е приміщення там, десь близько 19 мільйонів, але видно, цих 19 мільйонів не вистачило для того, щоб зробити звичайний пандус. То це питання якби розглядається, і на, на першій сесії, яка у нас буде, будуть зміни до бюджету, і я, відповідно, буду вносити пропозиції стосовно того, щоб ці кошти на пандус були виділені і були нормальні умови, і можливості для того, щоб людина, яка приїхала з дитиною, могла не на руках заносити в лікарню, а відповідно по пандусу в нормальних умовах доставляти. Е, далі питання. Дуже цікаве питання, хочу просто поділитися. До мене зверталися батьки одної школи Рівного. Там є така проблема, криша тече вже дуже багато років. І відповідно, куди вони тільки не звернулися, як завжди, звичайна відписка. Будуть кошти там завтра, післязавтра, в слідуючому році, через два їх, роки. Їх не буде. І так далі. Відповідно, я зустрічався з батьками. Ми я. Пішов насправді, вони мене запросили, подивився спортзал, ну це просто жах. Там е діти мають займатися в спортивному залі, там де грибок вже видно багато років. Запах, ну просто, скажімо, умови для наших дітей ну, недопустимі. І я, відповідно, е так само звертався до мера, звертався до начальника управління. Зробіть, е зробіть відремонтуйте дах, тому що там сьогодні навчається дід. Так само отримував звичайні відписки, що будемо, зробимо, проєктно-кошторисну документацію робимо, коли зробимо, не зрозуміло. Звернувся я після того в МЧС в МЧС стосовно питання перевірки, перевірки. Як взагалі конструкція чи не є порушена конструкція, тому що ну, якщо багато років ти чи да, можливо, є порушення порушення, і потім може бути якась, скажем, небезпечна ситуація. Відповідно, звернувся в МЧС в санстанцію для того, щоб вони перевірили умови. І є рішення того, що цей спортзал закривають. І чому я це розказую? Мені перезвонили, мені дзвонили батьки і каже: ми дякуємо, дякуємо вам. Спортзал наш закривають, <смеш> і ми пімся, що отакі от дії призводять до того, що однозначно, коли закриють спортзал, то його знайдуть гроші в резервному фонді, і його зроблять однозначно дуже швидко. Ну, такая, okay. вот, хотел просто рассказать такую, знаете, для меня очень ну, смешную э, ситуацию, но, соответственно, ты ищешь разнообразные способы решения виріш данной проблемы. Михаил, а можно я поделюсь с вами своим опытом, потому что я тоже здесь активно боюсь СРЭО. Я не депутат, но я просто человек, который заинтересован в том, чтобы жизнь вокруг меня была лучше. И миссия моей организации, которую я представляю здесь сегодня в эфире, ICA Украина, наша основная миссия, мы работаем для того, чтобы жизнь местных сообществ становилась лучше. И я вам хочу сказать, что я сделала совершенно простую вещь. Я просто написала заявление на имя начальника РЭО нашего, отправила ему по заказным письмом, и в письме я сообщила, что если не будет заделана вот эта вот яма, если в нее попадет ребенок, и, соответственно, потом последствия будут больницы, то лично он будет оплачивать оплачивать будет лечение в больнице и все, что с этим связано. Вы знаете, была моментальная реакция, моментальная. То есть до этого я два года писала, и никаких действий не было. Поэтому, когда это было заказным письмом отправлено, и это уже документ, который можно, является документом, который подается в суд, и принимается за судом как документ, сразу было все сделано. Поэтому просто нужно жителей немножко подкалывать, подковывать юридически, находить какие-то творческие такие подходы в нашей стране, надо их искать, находить. И, и просто если чем больше таких людей будет, тем лучше. Я думаю, что э, такие вопросы могут сами даже жильцы решать. Понимаете? То есть сама громада, не обязательно депутат да, должен заниматься этим. Я думаю, что депутат может другими немножко вещами, более какими-то глобальными заниматься. Ну, мне так кажется. Просто мне кажется, что с людьми нужно больше работать, да, вот в таких вещах, учить их, да? какие-то тренинги организовывать вот, на, на местах, вот, находить таких активистов, как я, вот, и помогать, с участковыми проводить тренинги. В общем, лечить наше общество, да? вот и все. Нужно находить докторов. Я с вами похожу полностью, потому что у нас, ну, как-то так, громада звикла, что чекають миссию, миссия пришел и вы ці все вопросы. Но я говорю, ну, я же я ж не супермен, ну, как бы, депутат, ну, трошки, да, трошки супермен, как бы, но я же не человек, не который может все. Мне так само... Но, Михаил, вы станете суперменом только, только в одном случае, если люди будут с вами плечом к плечу, только тогда вы будете действительным суперменом. А если люди, ну... Конечно, спортзал, это надо объединяться, это такой вопрос, который, конечно, это ваш. А обыкновенное заделывание ям или там покраска парадных по или еще что-то, мне кажется, это могут справляться жители сами с этим. Ну, это может быть мое наивное мнение, как всегда. Ну, я, это, я, думаю, я, вам скажу, много вопросов таких поточных, я их даже не поднимаю, там, где-то, э, за, например, заасфальтовать там кусочек подвір'я, или там, э, подъезд. Я не акцентую даже увагу, потому что это такие Текучі питання, яких дуже багато, і відповідно має бути комунікація. Мені якби є проблема, можливо, в тому, що людина не знає, куди їй треба звернутися, так. І якби я, відповідно, беру на себе функцію того комунікатора, так, якщо людина не знає, вона може звернутися до мене, а я уже далі, далі, відповідно, якби знаю, куди краще звернутися, яким чином е, е, має. Треба зробити так, щоб воно було швидко вирішено і так далі. Тому якби от якраз депутати то та ну я я согласна, що комунікаторами такими. Ну от жаль, що Сергій нас покинув. Я знаю, що он не дали йому возможності, але ми бачили, як він жахливо виглядає зараз. Я хочу прокомментировать, почему произошли вылет, потому что если бы мы сейчас моих друзей, которые в Киеве находятся, вывели бы на экран, мы тоже увидели бы уставшие лица, потому что люди провели на Майдане сегодня ночь. Это было 150 человек. Всего вчера вечером в Киеве на Майдане на Залежности собралось около полтора тысячи человек и стараются активисты нашей движения против против того, что э, украинский народ решили возможности быть, э, сделать какой-то маленький миллиметр, э, может быть даже меньше миллиметра шаг в сторону Евросоюза. То есть этой возможности нас лишили. Я знаю, что Сергей Штурхецкий, который зашел сейчас на эфир, э, он уехал в, на Майдан в Ровно. Э, там у вас какая-то акция. Расскажите, пожалуйста, больше подробно об этом. Да, э, ну... Я вам так скажу, що сьогодні це напевно не тільки в Рівному. Я так думаю, що це в багатьох містах. Сьогодні люди, які вірили ну, в те, що і мали бажання, і тішились тим, що ми е, все-таки починаємо якісь наміри щодо е, вступу да, приєднання до Європи. Вчора по суті цей е, шанс, да, який дає зараз багато років. Е, ми, можна сказати, втратили так, і відповідальність на себе на сьогоднішній день я як бачу ніхто не хоче брати. Тут стоїть питання зараз в тому, що аргументації того, що на сході країни там звільняють, закриваються заводи, да? неможливо якби, працювати, тому що якби зі з боку Росії є якісь, скажем, Умови 에, щодо погіршення ситуації, але питання певно стоїть того, що я розумію, що є там кубка олігархів, да, там, з десяток, які мають ці заводи, але тут стоїть питання, чи 46 мільйонів людей майбутнє взагалі всієї країни, 46 мільйонів людей, і, скажем, десяти якихось людей, які сьогодні не отримують прибуток, і відповідно, якби в Рівному, у нас да на 12 годину сьогодні збирається молодь. Так само я зараз хотів би, щоб так трошки можливо, щоб ми закінчили скоріше, да не дуже довго часу, і так само хочу приєднатися до моїх друзів, колег, які там на майдані, до молоді. Відповідно, так само хочу, щоб висловити свою позицію стосовно того, що моя думка і, взагалі, моє бачення, і всі люди, з якими я спілкувався на протязі всього часу. Всі хочуть хочуть і в Євросоюз, і вони хочуть, щоб все таки угоду цю підписали, і колись можливо там в майбутньому ми стали одним з частинкою тої Європи, яка є на сьогодні. Які настроєння у вас ровно в місцевій власті? Потому що ти ми робота. наша организация работает с органами местного самоуправления, и, и я знаю настроение там, да, э, что тоже хотят в Евросоюз, в принципе, и местная власть, то есть их, они понимают перспективы, они понимают, что им трудно будет работать, соревноваться, например, с менеджментом там, в Европе, но, в принципе, все готовы учиться, это вот, мне, для меня кажется, это самое главное, что мы все готовы учиться, вот. И э, то, что происходит, э, технология, которая используется э, по поводу таможенный союз или Евросоюз, мне кажется, это просто технология. И вы действительно сказали, что это для маленького какого-то количества людей э, интересы. И мы заложники все этой э, интересов этой маленькой группы. Мне бы не хотелось, чтобы это было, честно говоря. какие настроения у вас, вот, у вас в Бровинской э, области? Ну, я вам так скажу еще, э... Певно, десь місяць тому назад у нас була сесія обласної ради. нам, нам було зініційовано питання щодо звернення до президента, уряду і, і Верховної Ради 에, стосовно того, що ми, як представники територіальної громади нашої, беремо на себе повноту відповідальності і звертаємося з тим, що мають бути зроблені усі можливі та неможливі дії для того, щоб угода мала бути підписана 28 числа. Це було направлено і проголосовано більшістю депутатів і скеровано це звернення. Але, ну, як на мене, взагалі все рухалось в бік Європи, от тільки буквально пару днів назад. Я дивлюсь, що корабель розвернула на 180 градусів. І не зрозуміло, якби він куди він на сьогоднішній день почав внести. Я ж говорю, аргументи для мене особисто ті, що. Да, буде тяжко, ніхто не каже, що буде легко. Але ми сьогодні говоримо навіть не про наше покоління. Ми говоримо там про майбутнє дітей, онуків і так далі. Тобто, треба дивитися на багато років вперед. Да, но если мы готовы эту, эту тяжесть на себе нести, ну, наверное, нужно это уважать, наше мнение, правда же? Что мы, нашу готовность, мне кажется, нужно уважать. Это, а вы могли бы прокомментировать с юридической точки зрения, потому что я, честно говоря, не знаю, э, как это юридически происходит, что единолично два человека в стране приняли это решение, ну, или один принял решение, а ну, другой озвучил, и э, парламент, э, который накануне, так же, как и ваша, область, так же как и ваша область, да, дала такой посыл, вектор, да, то есть парламент принял единогласно, и оппозиция и правящая партия приняли вектор в Европу. И как вот юридически это происходит, что парламент принял вектор, а президент имеет право отменить этот вектор единолично? То есть как вот вот здесь вот законодательно происходит? Ви знаєте, якщо говорити про законодавчий напрямок, там юридичний аспект цього питання, то певно в Україні взагалі питання юридичної площини ну, сьогодні нікого не цікавить, тому що ну, насправді закони не виконуються, всі якісь юридичні моменти, тут треба забирати юридичні моменти, тому що аргументації є багато, так? тому що да, насправді визначилась держава і так далі, а сьогодні, не сьогодні, вчора уряд, уряд. Зробив таку заяву і так вирішив. В принципі, ну це зовсім неправильно і ну так не може бути. Тому що е, я вам так скажу, що якщо брати соціологію порівні по Рівненській області, так угу. то певно в 90% усіх мешканців а я дивився соціологію, що це десь 96-95% нашої області, е, хочуть хочуть, щоб Держава рухалась в сторону Євросоюзу, да, і угода була підписана. Тільки 5% мешканців за митний союз. Тобто ми говоримо зараз, ну які юридичні. Тут не може бути юридичних аспектів, це має бути тільки тут все питання в політичній волі, політичній волі mm. того, що е, якщо ти сказав щось, то треба щось виконувати. ви як знаєте, що е, навіть всі е, ті закони, які приймалися, і Верховна Рада. принимала на законодательном уровне питання щодо того, что що Украина рухається в Европу. Але всі, всі треба Вони сьогодні, ну, працюють, Но сегодня все законодательные и юридические стороны нужно откидывать. Они сегодня не работают, у нас сегодня юридическая часть этого. Мне кажется, что вчера активная часть Украины пережила шок некий. Мне так кажется. Вот. Я, честно говоря, не знаю, как мы все, потому что я тоже часть, часть являюсь этих людей, и не знаю, как мы справимся с этим, и что из этого получится. Я, честно говоря, не знаю, почему. Я вчера была на форуме организационном в Олимпийском, в Киеве, это практически были все самые активные организации общественные Украины, собраны настроения проевропейские, но, вы знаете, я не заметила, не заметила только самого главного среди нас всех, что мы не можем объединиться. Вот это какая-то проблема существует. Мне кажется, что сегодня ситуация, вернее, вчерашнего дня ситуация, она ну, должна нас всех объединить. Ну, я с вами погоджусь, что это как раз э, та складова, да, что-то такое объединяющее, что, возможно, дать поштов в том объединении. Потому что, да, на самом деле сегодня ну, вот, люди, в целом, роз'єднані. так можливо, це зв'язано з якимось, знаєте, соціальним е, явищем. Ну, ну соціально низьке сьогодні ну, дуже багато соціальних проблем. Із-за того кожен замкнутий десь в своєму там, маленькому якби, колі в своїх проблемах, і оце скупчення ну, нам не нам не дається. Михайло, мені здається, що якщо ми вернімося повернемося повернемся лісом к історії нашої, і навіть сьогоднішнього дня, якщо ми повернімося навіть к православ'я, то есть я не приєжений. какой-то одной религии, я уважаю все конфессии, но в любой, например, православие – это очень хороший пример. И оно нам показывает, что люди ведь туда приходят не в состоянии эйфории такой от успеха. Люди всегда в церковь ведут тогда, когда у них плохо что-то, да? зачем-то они что-то ищут и э, и они понимают, когда попадают в эту общину, что вместе легче двигаться, да, допустим, если они ищут Бога, вместе искать легче. Ведь то же самое происходит и у нас в нашей жизни, возле наших домов, правда же? То есть люди просто должны понять, что легче, когда вместе. Даже вот эти социальные вопросы легче, когда вместе. Не когда okay. один человек решает, а когда вместе. Именно в самые тяжелые моменты нужно вместе быть. Очень легко быть вместе, когда все хорошо. Тяжело быть, когда трудно. Вот. И мне кажется, что вот, я не знаю, как ваши жители, вот, как ваши выборцы, они, как вы с ними работаете вот в этом вопросе. Есть у вас такое движение, движение в сторону людей? Движение в сторону людей есть, но да, я это, я это так само вычуваю, потому что вот, ну, дуже тяжко, как бы, зібрати як бы, людей, чтобы их объединяла какая-то проблема. А почему вот тяжело? Я. Вот как, Михаил, можете сказать, почему тяжело? Может быть, люди услышат, ну, почему тяжело, а может быть, они поменяются, немножко изменятся <laughs> и поймут, что нужно что-то по-другому. Я вам так скажу, что мне кажется, что просто уже есть такие моменты зневеры. То есть, -то, тотальная зневера, и людина просто не верит в то, что может быть по-инакшему. И уже люди, как бы, очень сильно зневерены, и вот должен быть какой-то поштук такой, что даст, ну, как бы, какую-то новую надежду, да, там, и новую кусь искру, и, соответственно, ну, тогда люди... Самое главное – соглажание. Вот, ну, он... мне кажется, что нужно посмотреть, Михаил, мне кажется, вот, ну пуштов это наши дети. Можно посмотреть у себя в доме, если есть ребенок на ребенка, и верить в то, что у него будет все в порядке, да, и двигаться в эту сторону. Если у вас нет в квартире своих детей, то можно же просто посмотреть соседнюю квартиру, там есть дети, и просто, может быть, посвятить часть своей жизни этим детям. Вера, я имею в виду. Просто я верить буду... в то, что желание сделать этим детям что-то. Желання, да, бажання і дітей зараз стоїть питання: це треба, е, треба вчити вже якось людей по-іншому, щоб от ті діти, які ростуть, вони вже вони вчились, і з дитинства їм е, виховувалося в них те, що все-таки треба не роз'єднуватися, треба спілкуватися, треба щось разом вирішувати. І оце треба, щоб дитина з дитинства якби, до цього її, скажімо, привчати. Да? И тогда эволюционным шляхом оно будет, но это от нас зависит, потому что мы должны это объяснять, показывать своим примером, как должно быть. Все. Ну, Михаил, мне кажется, я сейчас с Вами ну, общаюсь, я второй раз с Вами, ну, первый раз я в прошлый раз была в эфире как гость, сейчас я как ведущая этой программы. Мне повезло, и для меня это великая честь, эту программу вести, потому что лично Вас я вижу открытость, я вижу готовность идти к людям, и это не технология, это не есть что-то придуманное, то есть за тем, что вы делаете, стоит просто большое что-то такое человеческое. И чем больше таких людей будет во всех областях Украины, тем лучше. И мне кажется, что люди просто должны это увидеть и, и э, вы открыты, и они должны воспользоваться этим. Вот и все. То есть люди должны сейчас, в данный момент, вы говорите, пользуйтесь мной, пока я вот хороший. Может, завтра я буду плохой. Такое тоже бывает. В жизни человека всякое случается, и нужно людям тоже давать возможность делать ошибки. Мне так кажется. То есть и, и мы должны научиться эти ошибки прощать. И вера тут ни при чем. Это совсем другие вещи. А верить всегда нужно. И я думаю, что все верят. И ваши выборцы верят в то, что будет лучше у их детей. А просто нужно здесь простые вещи научиться коммуникации да, друг с другом. Вот этого мы совершенно не умеем делать, и я думаю, что вот здесь нужно хорошо работать, находить какие-то технологии, может быть, которые позволят это делать. Согласен, да. Коммуникация Комуника... моя быть, и плюс, от каждого из нас зависит наше будущее. Как мы начнем работать, что мы хотим, от чего хочем хотим, того, в принципе мы, ми... что хочет человек, то и получит в конце вот. Михаил, и мне кажется, еще знаете, что вот сейчас наш эфир символичный тем, что э, вы говорите на украинском языке, я говорю на русском языке, мы друг друга, мне кажется, понимаем хорошо, у нас нет проблем с коммуникацией, правда? И я хочу воспользоваться этой возможностью, нашей, вашей громадской приемальной, и обратиться к людям, чтобы они не обращали внимания на технологии растаскивания по языкам. Язик із зіс ні причому. Ми хорошо, і це наглядно зараз видно, якщо люди нас смотрять, правда? Це видно, що ніякі проблем в немає. 100%, да, общаемся з вами хорошо. Я могу так же на російському мові. Я ви на Я, ну я могу, я могу, я можу розмовляти українською, також, але ж не розмовляю з вами українською, тому що я роблю багато помилок, і це не дуже приємно слухати, коли людина робить багато помилок. Одну помилку можна зробити, а коли це багато помилок, це не дуже добре. Я можу також спілкуватися і англійською мовою, це не є проблема. Але там теж я роблю багато помилок. І якщо я роблю, я, я так думаю, що те, що ми робимо, ми повинні робити так, щоб було найменше кількість помилок. Тому мой выбор, выбор русский, потому что здесь я делаю меньше ошибок, и это естественным образом получается. Мне кажется, люди не должны выбирать депутатов по этой Собача, э, схеме, это, правда это, же? Эта схема это просто как схема раскола, знаете, как есть, на делить чем-то надо людей делить. Русский язык, украинский язык, и слово, и так, Евросоюз, Венетный Союз, но это все манипуляции. В общем. Да, мне кажется, что если мы будем общим фронтом и дружить с Россией, ну это тоже, я сейчас скажу, банальность, которую мы слышим уже всю да, три ну, или четыре месяца, или то и больше, что надо дружить со всеми, и одной ногой там, и одной ногой там, я думаю, что мы все должны быть двумя ногами на э, глобальном понимании здесь, на, на земной шаре независимо от того, Россия мы, Евросоюз или Украина. Мне кажется, что каждому здесь есть место. Согласен. И мне кажется, что Украина как раз находится в таком положении, это сердце мира. Если мы откроем карту, ее развернем, это сердце мира. И вы знаете, что самое большое, огромное количество Заболевания сегодня, процент, связанные с сердечными заболеваниями. Наверное, поэтому мы тут так в Украине все, все ударя, ударяются а, все да. в сердечную зону. Вот. Но я в то же верю, что такие люди, как вы, они, они, я думаю, что не смогут объединить вокруг себя людей. И эфир заканчивается сегодня наша ваша громадская премия заканчивается. Пожалуйста, пользуйтесь этой возможностью, приходите к нам. Мы всегда рады видеть... Хороших депутатов. Вот они у нас, правда, все хорошие, но вот лучших депутатов мы готовы видеть у себя, потому что мы бы хотели, чтобы люди начали верить, да, возродить эту веру вместе с вами. То есть мы ваши союзники в этом. Я знаю, что вы должны сейчас идти на Майдан. Мы тоже с вами. Потому что тут даже вопрос не в Евросоюзе, мне кажется, а вопрос в том, что Друміння должно бути вчителем. Вам слово. Заключительне, Михайло, пожалуйста. Погоджуюся з повністю з вами, да, І хочу подякувати вам за програму, за можливість, за гарне спілкування. І я вам так скажу, що я не знаю, там, хто, що, хто що вчора яку заяву робив приймав, але я знаю, що е, так не буде. Да, і я знаю, що все-таки. Ми будемо в Європі, і наші діти будуть жити в європейській державі, яка буде називатися Україна. Так що, а хто що підписував, це вже питання друге. І на сьогоднішній день, якби все залежить від нас. Тому якби я е, вірю в це, що все-таки все буде добре, да? і ми будемо в Європі, бо це ну, найважливіше. Дякую вам за увагу і всім дякую, хто з нами був. Дуже приємно було, і до нових зустрічей. Спасибо, Михайло. Я думаю, що ваші. Пригласим ваших выборцев, которые вас слушают. Приходите в эфир, не бойтесь, задавайте вопросы, мы не кусаемся. И, Михаил, вы видите, что это ваш депутат, который готов отвечать на ваши вопросы. И вместе с вами идти, идти к лучшим делам. Приходите и не волнуйтесь. Мы вас тут не обидим. Все, спасибо, Светлана. До свидания. Хорошего вам дня. Спасибо вам тоже.